Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Артем, и костер. Весело. Дым аж прям черный валит. Мы сегодня с другом ходили вон на ту станцию газовую, если вам видно. Вот. Ну, весело, короче. Капец, я в шоке. Оу, щит. Я в шоке. Короче, о, господи, воно теж горить. Да как оно загорелось? Ну, я не специально. Ну ладно. Короче, ребята, с вами был Артем. Подписывайтесь на мой канал, будет еще много новых видео. Я в шоке. Рекламируйте меня своим друзьям, говорите обо мне своим друзьям. И с вами был Артем. Всем удачи, всем пока.